Настроение во время беременности – это не результат того, что вы беременны, и поэтому у вас такое плохое настроение. А результат сформированных нейронных цепочек в вашей корпорации кукуха в ответ на внешние вводные данные. Звучит сложно, но сейчас все поймете. В предыдущем шорте я рассказывал про дофамин. Это гормон удовольствия, который мы с вами получаем в результате какого-либо ачивмента, то есть достижения какой-то цели. Вот вам еще один пример, который всем до боли знаком. Представьте себе, что завтра вам предстоит сдавать сложный экзамен. Как полагается, к этому экзамену не готовили. Объем материала, который нужно подготовить и освоить, просто неподъем. Миндалина в кукухе начинает буянить. Под руку попадается мобильник с конфетками. Вуаля, мы с вами листаем соцсети, кушаем конфетки, кортизол у нас заглушил, и мы прекрасно себя чувствуем. Но при всем при этом проблема не решена. Каждый раз, когда цепочка замыкается именно по этому сценарию, уровень стресса нарастает, приближает вас к нервному срыву.